Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие друзья! Вы на канале Иная Реальность. И с вами я, Иная. И мы всегда получаем то, чего желаем. А сегодня мы с вами настраиваемся на 7-ю коронную чакру Сахасрара. Настраиваемся именно на поток этой чакры. Возьмем информацию о ней для того, чтобы лучше осознавать, как это все работает. Тем более, что сейчас, когда мы в переходе, в трансформации, вся наша планета, и мы вместе с ней, то чакровая система тоже перестраивается. И информация по чакрам иногда не соответствует той классике, которую вы можете прочесть сейчас в интернете. По каждой чакре есть информация. Тысячелетиями эта информация собиралась, передавалась из уст в уста. Но сегодня, в связи с тем, что у нас открываются поля Меркаба, и наша структура ДНК трансформируется, чакровая система тоже преобразуется и преображается. Поэтому мы с вами посмотрим, что пойдет из потока, да? Отстранимся от тех знаний, которыми уже обладаем. Поэтому будьте готовы принимать информацию, открыв свое сознание полностью. Таким образом, как будто вы ничего никогда не слышали и не знали, да, об этом. Учимся жить в потоке, учимся считывать из потока. Этот ченнелинг у нас будет построен таким образом. Сначала я считаю базовую информацию по 7-й чакре коронной. Просто настроимся на поток этой чакры, а потом у нас будет 4 позиции, и вы сможете выбрать свою позицию и продиагностировать вашу чакру коронную Сахасрара и посмотреть, как у вас она работает, насколько вы осознанно с ней, да, соединены, открыта она или нет. Ну, в общем, будет такая возможность у вас. А сейчас у нас просто идет предиагностика, и я прошу вас помогать мне. Неважно, смотрите вы сейчас в живом эфире. Я, как всегда, в живом эфире. Благодарю всех, кто меня поддерживает. Или же вы смотрите в записи это видео. Тем более, что когда мы говорим о 7-м энергоцентре, здесь понятие времени уже нельзя воспринимать абсолютно с точки зрения среды реальности. Здесь время течет нелинейно, здесь есть все потенциалы. Вот, поэтому вы можете в любой момент, когда вы смотрите это видео, достаточно вашего доброй воли, вашего желания присоединиться к ченнелингу, и поставив лайк под этим видео, вы моментально попадаете с нами в резонанс и позволяете потокам учителей пропускать энергию коронного энергоцентра через ваши энергоструктуры. Поэтому ваш лайк – это ваша добрая воля участвовать в этом ченнелинге как практик, не просто как созерцатель, как человек, которому просто интересно, что здесь происходит, но уже как осознанная личность, которая готова раскрываться для своей миссии, для предназначения, потому что сегодня у вас есть возможность открыть свой собственный поток.
открыть свой собственный энергоцентр для работы с людьми, да, для помощи людям. Поэтому, соприкасаясь сегодня с энергией седьмого центра, да, вы можете сегодня расширить свой канал, углубить познание. И также чистка может произойти, если у вас там есть некий блок. У некоторых седьмой энергоцентр, ну, не будем говорить закрыт, так не бывает, прикрыт. Да? Прикрыт. И, соответственно, если вы готовы уже открываться, то вы можете сегодня просить учителей очистить ваш коронный энергоцентр от всего, что блокирует вашу связь с учителями, с вашими сверхспособностями. Ну вот, наверное, и все. Я приблизительно все, что хотела, сказала, и все, что хотела, выложила. Добавлю только, что работать будем мы буквально через несколько дней. У нас будет коллективная медитация, так называемые звездные врата 0707, энергия прорыва. И мы будем активировать 12 чакр на горе Килиманджаро в Африке. Это будет виртуальный ретрит, и вся информация об этом ретрите есть под этим видео. Пройдите по ссылочке и ознакомьтесь. Присоединяйтесь к нам, если вам резонирует эта информация. И мы полетели. Сначала просто, что у нас здесь Ингус и Ансус. Это настроечка на поток. Здесь у нас сегодня с вами явно будет какой-то квантовый скачок, переход на новый уровень понимания. Некий будет прорыв в осознании, потому что Ингус и Ансус – это получение информации, которая нас переведет на новый уровень осознанности. Ну что ж, это радует. Об этом же говорит у нас и семерочка жезлов. Энергия такая прорывная, да, энергия победителя. Что тут у нас еще с вами? Посмотрим. Восьмерочка пентаклей, интуиция, чутье и выбор. Прислушайтесь к себе, только вы знаете, как лучше для вас. То есть явно что-то мы сегодня такое получим, что потом повлияет на практическое применение этих знаний. А также интересный у нас здесь аркан, смотрите, переживания. То есть здесь что-то будет очищаться, потому что, смотрите, самоизлечение. Есть тут что-то, что надо почистить у кого-то, потому что есть даже вот здесь вот тут у нас ловушка, тайный сговор, да, и мы видим некую деструктивную программу, которая может мешать нам работать с каналом, с потоком учителей. Причем мы видим, что такое тайный сговор, это когда наш ментал, собственно говоря, вот видите, блокирует информацию, есть некая дуальность, есть некое состояние отделенности от потока учителей, потому что вот оно древо, да, познания. И вот мужчина как символ ментала именно, левого нашего полушария, да, отделяет себя от этой информации. А также у нас здесь с вами есть лягушечка, которая всегда символизирует квантовый скачок, переход на новый уровень. Ну что ж, с этого благословения мы и полетели. Итак, основная энергия. Просто настраиваемся на коронную чакру. Хорошо, если вы сейчас заземлитесь ножками, почувствуете землю, соединитесь с сознанием планеты и перенесете точку сборки вашего сознания на седьмой энергоцентр. Тогда вы получите сразу прямой поток учителей, и мы полетели. Итак, коронная чакра. Базовая энергия.
Потенциал всех возможностей. Вонья вообще это дар богов. Это, как можно сказать, как прана. Вот здесь воспринимается она на 7-м энергоцентре. И хагалас как энергия, ну, вот именно потенциала всех возможностей. Вот здесь она немножко напоминает в данном случае как нулевой аркан. Очень сила такая, знаете, сила. Во-первых, здесь ощущение действительно вихря может возникать. Еще, знаете, вот такого вот вонья, она у меня звучит как вот сейчас слово «славься», слава, прославление. Здесь какая-то вот идет такая история, то есть нижний поток как будто бы прославляет высший поток, который спускается от учителей. Вот здесь какое-то ощущение соединения. И действительно радости праздника, да, времени нет. Хагала здесь очень интересно. Он как искристый, знаете, вот ощущение салюта какого-то еще возникает у меня здесь, вспышек каких-то, пульсаций. То есть вот этого состояния, когда огненная энергия вся вибрирует, пульсирует и искрится. Очень интересный поток. Надеюсь, вы прочувствовали. О, наша любимая пчелка, как она здесь хороша. Как она здесь хороша. Здесь, знаете, это монадическая природа, то есть это то, что является вот наша связь с домом души, ее причастность к РД-потоку, к ощущению себя в единстве, да, потому что пчелы это рой, и это строители, это как матрица, да. Здесь вот ощущение того, что на этом уровне мы соединяемся с чем-то единым, великим, и чувствуем себя единой частью какого-то плана Творца, строителями, да, то есть и здесь есть вот это вот понятие сотовости, да, то есть как бы ты есть какая-то как сота, маленькая ячейка, как маленький кирпичик, то есть твое сознание – это как маленький кирпичик мироздания. И с одной стороны здесь есть некая индивидуальность, вот секторность здесь, как монадическая природа, и в то же время ощущение вот этого единства. Тут даже вот это солнце, которое здесь сверху, вот ощущение причастности к вот этому великому плану. Дар успех. Четверочка откладывать. Королева мечей. Равновесие, 8-й аркан, кармическая справедливость. Так, и что у нас здесь? И опять радость, смотрите. Смотрите, какая интересная энергия. Во-первых, много мечей, и даже вот равновесие, баланс, тоже такая история про то, что здесь легкая очень энергия, в ней есть какая-то четкость, чистота и ясность, возвышенность, гармония и баланс. И отсюда радость. Есть состояние созерцательности, надмирности, спокойствия. Кстати, Хагалас, он проигрывается как энергия суперпокоя. Когда мы овладеваем энергией Хагаласа в полной мере, то мы попадаем в некую зону, как я вот всегда это описываю, как око торнадо. То есть если торнадо представить как вихрь, да, который вращается, то в самом центре, в оке торнадо всегда тишина и покой, там ничего не шелохнется. И вот здесь ощущение покоя, надмирности, созерцательности при колоссальных скоростях и потенциале всех возможностей. И это некая грань, вот именно здесь самое главное, видите, гармония и баланс.
Еще вот постоянное ощущение у меня почему-то славься, славься звучит, прославление. Вот это вот радость, радость, ощущение счастья того, что все прославляют вот этот вот поток Творца. Вот здесь ощущение солнца. Очень присутствует это ощущение. И даже вот этот дар, успех, да, то есть ощущение того, что все хорошо. Вот здесь полное счастье. Полное счастье от слова «с частью», да, то есть ты являешься частью великого замысла Творца. Вот прочувствуйте, во-первых, здесь вот эта пчела, она здесь прекрасная, которая тоже прославляет Творца, да, своим трудом, своим каким-то вот этим созиданием, да, своей неутомимой работой. Кстати, дух, вот здесь стихия дух на 7-м энергоцентре, уже стихий нет, да, крест стихий давно уже нами пройден, стихий нет. Мы миновали уже даже эфир, мы миновали уже стихию свет, а сейчас у нас стихия дух, ну, если можно так назвать это стихией. Но здесь вот у нас дух, и как раз дух-строитель, да, дух-строитель материи, дух, входящий в материю. Интересно, интересно. 8-й аркан — кармическая справедливость. Взвесьте последствия своих поступков и поддерживайте хрупкое равновесие. Знаете, что я забыла еще взять? Вот эти карты. Это наше Таро звезд. Оно нам очень помогает. Давайте возьмем здесь еще и Таро звезд. Итак, энергетика 7-го энергоцентра. Дыхание космоса, плыть по течению, а не против вмешательства в планы Вселенной. Да, дыхание космоса. Почувствуйте вот это дыхание космоса. Может быть, даже прочтем, чтобы настроиться на коронную чакру. Причем 54, здесь девяточка. Тоже энергия девятки. Очень интересно, по сути. Итак, давайте почитаем про дыхание космоса. Настраивайтесь на карту и проводите поток учителей через ваши энергоструктуры. Когда мы управляем уповаем только на свою волю, мы вмешиваемся в планы Вселенной и сопротивляемся естественному течению жизни. Не доверяя космическому замыслу, мы надеемся только на свои силы. Мы проводим время в грубых попытках подчинить все своей воле. Окружающие нас люди замечают это, и Вселенная тоже замечает это. Эта карта — сигнал к тому, чтобы перестать пытаться все контролировать. Настало время довериться дыханию жизни и великому божественному замыслу. Начните плыть по течению, а не против. Перестав сопротивляться жизни, вы обнаружите невероятную легкость бытия. Вот здесь она радость, вот эта легкость, радость бытия. Преклонитесь перед высшими силами и скажите: «Я готова быть частью великого замысла Творца. Укажите мне путь». И вы обнаружите, что ваша жизнь наполняется гармонией и светом. Отказавшись от своих желаний и представлений о том, каким должен быть мир вокруг, о том, каким должен быть мир вокруг вас, вы начинаете жить своей настоящей жизнью, для которой были рождены. Послание карты. Приложите карту к сердцу и прошепчите следующие слова. Я готова перестать надеяться только на свои силы и возможности. И вместо этого
доверяюсь дыханию жизни. Всемогущий Творец, помоги мне помнить, что на все воля Твоя, покажи мне путь. Ну вот смотрите, здесь действительно молитва Творцу, когда мы полностью от своей воли, да, отказываемся, и нам хорошо становится легко, беззаботно. То есть здесь вот прямо ощущение того, что все выстроится само. Мы позволяем духу творить, управлять нашей жизнью. И это самый лучший путь к успеху. Видите, у нас сразу все получается, все сбывается, мы побеждаем, мы радуемся. Но самое главное убрать, вот видите, то, что у нас начиналось, ментальный блок, где мы сами себя отделяем от великого замысла Творца. Прекрасно, чудесно. Счастье, радость и гармония. Так, теперь у нас такой вопрос, что способствует раскрытию коронной чакры? Так, что способствует? Смотрите, сверхспособности тут работа с подсознанием, раскрытие своего дара. Здесь надо раскрыть именно дар. Мне уже стучится расклад. Интересный такой будет у нас с вами расклад. Он будет называться «Дары, таланты, способности, миссия и предназначение». Все в одном раскладе, прямо по кресту стихий. И вот здесь вот как раз про это. То есть когда вы постигаете дары, таланты, способности, раскрываете миссию и предназначение, постепенно вот ваш седьмой энергоцентр, ваше подсознание, оно как будто бы само находит вот эту энергию, она к ней тянется. То есть подсознание знает путь. Ничего особенного, специального делать не нужно. Будьте собой, раскрывайтесь глубинно, да, раскрывайте свои дары и таланты, и все прекрасно. Так, дар слияния. Здесь происходит естественно. Здесь вот, понимаете, как бы нет даже, да, видите, участие, восьмерка монет, это этап вашего духовного развития. Влюбленные, веление сердца. Вы усиливаете друг друга, ваша встреча нужна миру, и каждому из вас боритесь за свою любовь. То есть, смотрите, как бы здесь нет вообще-то ничего такого особенного. Вот интересно, что дар личные границы. Вот это очень интересно, дар личные границы. Важно осознавать себя. Кто я? Вот то, что я вам сказала. Глубоко понимать, осознавать себя, какой частью вот этого великого плана вы являетесь, в чем ваша миссия, предназначение. Вот сейчас недаром все люди озабочены, озадачены, да? И найти свой РД-поток. Вот аркан влюбленные, то есть найти близких родственных душ, которые, видите, тут очень важно найти родню, духовную родню. Кстати, здесь действительно энергия такая, вы должны понимать, что на седьмом энергоцентре одновременно есть и момент я, как личность, вот как я отдельная монадическая, да, структура, да, как пчелка, как труженик, который построил свою соту. У меня есть свой домик, своя монада у меня есть, да, свои границы. И в то же время осознание вот этого причастности, да, к великому плану Творца. И именно глубинное осознание миссии, предназначения, раскрытия всех своих способностей, даров и талантов приводит постепенно к полному раскрытию коронного энергоцентра. А точнее, может быть, у кого-то он никогда и не был закрыт. Здесь вот, например, я вижу, что очень многие люди живут с открытым. Вот кто так живет, кто осознает себя, кто свою миссию знает, да, кто глубины своего подсознания изучает, вот, кто постиг вот эту. Именно интересно, что вот дракон воды, то есть тут явно
идут сверхспособности, парапсихология, да, вот у кого есть такие вот моменты уже, у тех седьмой энергоцентр тоже должен быть в рабочем состоянии. Интересная информация. Что мешает раскрытию, либо что блокирует седьмой энергоцентр? Ну, самость, гордыня. И, знаете, присваивание себе неких результатов, плодов своего труда. Вот я что-то сделал, пусть даже что-то и достиг, прекрасное, хорошее что-то сделал человек, даже талантливое, да, но он все плоды труда себе присваивает и очень этим гордится. Неправильное распоряжение сверхспособностями во имя собственнических каких-то эгоистических, еще и ловушка агрессия, да, все возможные деструктивные эмоции, да, блокируют седьмой коронный. Борьба, агрессия. Смотрите, ну тут воинственность марсианская, король мечей, тройка пентаклей, внутреннее равновесие. Потеряно, когда внутреннее равновесие. Вот смотрите, очень простой ответ на вопрос. Когда наши эмоции не сгармонизированы, тогда мы теряем связь с Творцом. Потеря внутреннего баланса, гармонии, равновесия. Все деструктивные эмоции, страхи, от страха через, там, не знаю, депрессию к агрессии, да, все эгоистические желания, все это, и еще, ну, стремление получить свое любой ценой, еще и быстро, да, то есть некие хищнические такие моменты перекрывают седьмой энергоцентр. Вот, ну, прежде всего, гармония, равновесие, баланс. Ой, если так посудить, да, с этой точки зрения, если эго, да, вот здесь волевой энергоцентр не сбалансирован у человека, и есть ментальный блок по поводу, вообще он не верит в Творца, ну, допустим, человек вообще не верит, да, что есть некая сила, то тогда его вот прямо перекрывают. И он варится, знаете, как в собственном соку своих страхов, блоков. И вся эта агрессия выливается потом на него самого, естественно, завязывая кармические сценарии, там, где уже приходится потом это все отрабатывать, да. Но все пути ведут к Творцу, это мы знаем. И у каждой души наверняка есть опыт, где мы теряли связь с Творцом, но потом стоит только вернуть себе гармонию, баланс, поверить в то, что нас любят, и сразу все, конечно, вернется, но это такое вот умопомрачение прямо. И здесь война, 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 агрессия, война. Да, поучительно. Над чем необходимо работать нам, всем слушателям этого ченнелинга, для того, чтобы раскрыть коронную чакру, расширить канал, да, и раскрыть свои сверхспособности и так далее. Над чем работать в первую очередь? Нам опять показывают ту же идею. Смотрите, нам нужно подготавливать психосоматику, то есть нам надо работать по первой, второй чакре. Нам надо работать с телом, подготавливать свое тело, физику, да, и эмоции. Кабанчик. Кабанчик нам пошел. Эмоция, да? Закрывать глаза на промахи, дар. Так, что тут еще? Доверие. Угу. Башня. Да, вот здесь вот уже я поняла, что будет что-то связано с очищением. То есть здесь еще нужна чистка, очищение наших энергоструктур, расширение сознания нам необходимо, кто бы сомневался. И еще
Совет нам валет земли, уважение, обеспечение, служение. Передайте полномочия тем, кто готов их взять, позвольте другим проявить себя. Но учиться, обучаться, валет – это ребенок. То есть, смотрите, тут такая история, убираем перфекционизм, понимаем, что какие бы ошибки наша душа не совершала в прошлом, это ее опыт, это ее путь. Простить надо себя, простить надо других. Убрать всевозможные ментальные блоки, убрать эго. Чистки нужны тотальные. По 16-му аркану башня сепарация с эгрегорами. Также работа с родом, очищение от кармических программ. Но все это в доверии, в принятии, то есть без фанатизма. Позвольте просто высшим силам исцелять вас. Да? То есть позвольте потоку войти в вас, позвольте просто ему любить вас, наполнить вас, исцелить вас. То есть лучшая позиция – это позиция на женских энергиях, принятие потока, с осознанием того, что просто я готова к исцелению. Напишите: я готова к трансформации, я готова к исцелению. И пусть поток учителей прямо сейчас исцелит вас, раскроет ваши сердца, откроет вам какой-то инсайт по поводу себя. Мне кажется, прекрасный получился у нас ченнелинг. Сейчас я убираю эти карты, пишите «Я готова к трансформации», и мы сделаем 4 позиции, чтобы продиагностировать уже вас лично, ваш коронный энергоцентр. Да? Возьмем каждому подсказочки. Напишите, срезонировало ли. И если есть еще какие-то вопросы, то знайте, под каждым видео вы можете написать эти вопросы, и в дальнейшем в ченнелингах я обязательно еще дораскрою то, что вам хотелось бы знать. Еще раз пока собираю, приглашаю вас раскрывать себя в наших коллективных энергопрактиках, которые у нас в закрытом доступе. Они очень-очень мощные. Нас ведут как группу, и все групповые медитации, естественно, они очень сильные. Поэтому, если вы готовы, для вас актуально начать миссию, служение, самореализацию, раскрытие своего дара, вы хотите, а вам уже не страшно, да, вы наоборот жаждете, хотите полностью реализовать себя, то тогда вам к нам. Я приглашаю тех, кто готов. Итак, выбирайте. У нас 4 позиции, да? Первая позиция, вторая, третья и 4. И в прошлом году врата 0707 мы проходили на Кайласе. И медитация 12 чакр на Кайласе у меня есть в открытом доступе. Я ее очень люблю, часто делаю сама. Поэтому вы можете ее взять и делать. Я ее рекомендую абсолютно всем, кто был с нами на Кайласе, и кто не был, и кто вообще впервые слышит что-то про звездные врата. Вот. Поэтому попробуйте, сделайте, вы не пожалеете. Так, возьмем вам тотемчики, которые вас поведут. Когда начну расклад я озвучивать, то прошу сразу помогать мне с тайм-кодами. Это очень важно, вы мне очень помогаете, когда проставляете тайм-коды. Так, тотемчики есть. Дальше я вам возьму психологическую колоду.
чтобы вы прочувствовали, какая программа, да, должна быть в первую очередь осознанна вами. Еще немного лирики добавлю из такого момента, что сегодня еще интересный день такой, и гроза была, и свет выключали, и интернет, и перед самым эфиром у меня упала лампа на компьютер, он заискрил и чуть не сгорел. И все это прямо вот перед самым эфиром. Естественно, что это же влияет на эмоциональную сферу, да? И я понимала, что сейчас мне нужно настраиваться на беспристрастную волну, да, на спокойствие, на гармонию, на баланс. А тут такое происходит, вообще все непредсказуемое, полный хагалас. И тут как раз вот у нас на коронную чакру выходит хагалас. Я думаю, ну понятно. Понятно, почему все искрит и полыхает. Я уже, кстати, была готова к тому, что эфир не получится сделать, потому что интернета не было. И сказали, что сегодня, скорее всего, не будет. Но, дорогие мои РД, я с вами. И я очень счастлива. Так, это есть. И совет еще возьмем. Да? И не забыть еще положить Таро звезд, полюбившиеся всем. Так, выбрали вариантики себе, да? Сейчас кладу Таро звезд, и мы с вами начинаем. О, и как раз наши любимые киты и касатки. Представляете? Как они нас ведут постоянно. Ставьте тайм-код, лайки, подписочки. И первая позиция. Диагностика вашей 7-й чакры. Сахасрара, коронная чакра. Ух, какая интересная у вас Сахасрара. Вот где контроль эмоций, да, вот где интересно, да. Ага, крапивничек, у вас тут какие-то переживательные моменты. Так, дар искренность, цветение, кармическая справедливость, правосудие, как раз то, что нам и говорили, да. Королева воды и пустота. Остановитесь, приветствуйте зиму, космическая луна. Смотрите, тут интересная у вас энергия, вот ощущение какого-то полного нуля. Я есть такой, какой я есть. Вот что у вас тут есть, это пустота, опустошенность какая-то у вас. Вот какое-то состояние, да, вот недаром, вот, да, и вот, кстати, карта пустота. У вас, кстати, трансформация, скорее всего, идет какая-то вот сейчас на энергоцентре. И есть, потому что вот ощущение вот этого крапивника, у вас что-то происходит. Там прямо, смотрите, я говорила, вот гроза, молния, да, сегодня все полыхало, у нас тут сияло, горело. И вот у вас тут тоже гроза, молния. Тут какой-то процесс трансформации идет у вас. Вот что с вами происходит. Процесс раскрытия. Но вы в доверии.
вы в доверии. То есть даже если вот у вас где-то что-то вас немножечко и тревожит, и беспокоит, но оно как-то так. У вас вот баланс. У вас баланс. У вас какая-то вот реально а, седьмой энергоцентр проходит какую-то прям зону безвременья. Вот мне только одно непонятно. Меня ничего здесь не смущает, кроме одного. Вот тут у вас королева даже воды, очень хорошая такая открытость, нежность, беззаботность, да. Иногда стоит почувствовать себя ребенком, да. То есть вот здесь как-то, но здесь есть и тревожность, и ноточка тревожности. Давайте-ка я доложу, что вас тут беспокоит, чтобы я точно понимала, это какие-то ваши тараканчики, да, или это просто какой-то процесс сейчас раскрытия, трансформации, нарушение, может быть, сна какое-то, вот здесь что-то такое происходит действительно. Что у вас с головой? Что у вас с головой? Так, что у вас там происходит? Мгм. Да, видите, какая-то тревожность, какая-то... Мгм. Какая-то программка вылезла, пятерка пентаклей. Да, да, да. Влюбленные. Король мечей. Туз пентаклей. Смотрите, вам надо идти в новое, вам нужно начинать что-то новое. У вас идет раскрытие потенциала, но, конечно же, вы это сами знаете, я вам тут Америку не открыла, но у вас есть внутренний страх, внутреннее есть все-таки сопротивление. Поэтому я думаю, что медитация для вас, вот вы готовы к открытию своего дара, полностью к служению, к реализации, но вам надо сделать еще несколько шагов на пути к осознанности. Я бы вас просто немножечко, знаете, как вот бережно перенесла, чуть-чуть ускорила бы ваш процесс, немножко дала бы вам возможности, знаете, побыть на ладонях Матери Вселенной. Вы перерождаетесь, у вас идет духовная, внутренняя, глубокая трансформация, принятие своего дара. Не все выводится на сознание, вот, но я думаю, что вот именно медитация на Кайласе, попробуйте ее, она вам поможет. Попробуйте ее сделать на протяжении какого-то времени. У вас раскрытие идет. Такой непростой момент. Да, королева воздуха. Раскрытие идет. Так что первая позиция? Что я вам хочу сказать? Держите вот самое главное равновесие эмоций. Проверочки на агрессию могут быть, проверочки на эмоции могут быть. Если все выдержите, все пройдете, то ваш седьмой энергоцентр будет работать на совершенно другом уровне, и вы сможете начать. Здесь вот у вас идет новое, что-то новое, что-то с чистого листа. Сейчас даже трудно сказать. Знаете, вот когда человек в такой трансформации, с него даже не считывается информация. Даже здесь вот на вас особо не идет информация, слова особо не идут. Вы как под прикрытием, знаете, вот находитесь. Процессы, которые идут так вот под прикрытием. В полутьме, в темноте. Вы еще как бы в материнском лоне сейчас пока. И давайте не будем вас тревожить. Я единственное, я вам предложила
облегчить эту трансформацию путем принятия участия либо в нашей практике жреческой, да, во вратах 0707, либо берите медитацию на Кайласе, и вы можете облегчить свою трансформацию. Ну, если совсем прямо будет потребность, можете на консультацию прийти. Но, в принципе, вы в глубоком перерождении. Даже интересно, первая позиция, что получится. Отпишитесь, если срезонировало. Такие вы загадочные у нас. Больше я вам не скажу, нечего мне добавить. Ставьте лайки и подписочки на канал, тайм-код. И вторая позиция. Давайте посмотрим, что там у вас с 7-м энергоцентром. Угу. Тоже интересно. Так, ловушка искажать прошлое. Созидатель. Двойка жезлов. Хорошая карта. Раскрытие потенциала. Нулевой аркан. Тоже хаос, пустота, потенциал. Смотрите, вы у нас все в трансформации. Мы хатарианцы. Любовь, молоко матери и рождение. Да, и у вас рождение, да. И у вас трансформация, и у вас рождение. Значит так. Вы соединяетесь со своим даром из прошлых воплощений и становитесь творцом своей реальности. Кстати, вы чувствуется, что вы человек пары, вы в РД-потоке, вы тот, кто уже как бы достаточно понимает, куда он идет. Вот знаете, что я могу сказать? Вы знаете, кто вы знаете, зачем вы здесь, вы знаете, с кем вы, зачем вы и куда вам. Но у вас нет достаточно знаний о вашем прошлом. Вы не весь ресурс взяли из ваших прошлых воплощений. Здесь нужно будет дорабатывать. Есть какие-то программы из прошлого, которые удерживают вас от полного соединения с вашим даром. Давайте добирать, что тут у вас за ловушка искажать прошлое. Угу. Тут соединение с даром идет. У вас какая-то была сила очень большая. Тут Хагалас тоже это очень мощная руна магии. Вот. И что-то где-то было, видимо, отречение от дара. И сейчас нужно его принимать. Королева чаш. Что тут у нас? Король жезлов. Партнерская история. Жрица. Рыцарь чаш. Это все про любовь, про отношения. Кстати, здесь маячит близнецовый партнер. Да. Twins. Смотрите, тут маячит близнецовый партнер. Что значит маячит? Это то значит, что когда-то личная драма повлияла таким образом на вас, что вы отделились от своего дара, от своей миссии, от своего предназначения и углубились в какую-то партнерскую историю. Ну, которая тоже, правда, не сложилась и разбила вам сердце. Но это я вам рассказываю сценарий из прошлых жизней. Вот. И здесь эту историю нужно осознать, исцелить. И, кстати, ну, тут есть такой еще момент. У вас миссия, возможно, парная. То есть, возможно, у вас есть миссия и предназначение пройти какую-то самореализацию вместе со своим, ну, и РД, либо с близнецовым пламенем, понимаете?
Вот, то есть у вас какая-то парная энергия. Любовь. Да, у вас с кем-то здесь вот неисцеленная история. Ну вот видите, тут все очень индивидуально, поэтому я не могу вам больше ничего добавить. Меня не смущает ваша коронная чакра с точки зрения того, что там она закрыта. Нет, вам идет информация, у вас явный дар, парапсихологические способности. Единственное, что вот тема как-то РД-близнецовых, каких-то партнерских отношений, тут явно мелькает, и нужно брать из нее ресурс, потому что это как-то связано с вашей миссией, с вашей реализацией, да. В общем, вам нужно что-то как-то прокопать. Вот ощущение близнецового здесь есть. Как будто бы вы встретиться должны со своим близнецовым пламенем, либо это как минимум РД. Это имеет отношение к вашей реализации. Ну что ж, поставьте лайк, если срезонировало, подпишитесь на канал, тайм-код, и мы смотрим третью позицию, и это ваша коронная чакра. Так, тут что-то у нас пошли такие интересные энергии. Да, равновесие, бесстрашный пион, многогранность, уникальность, раскройте свою душу. Ну, смотрите, здесь у вас отлично все, кроме того, что есть действительно некий блок страх. Вам рекомендуют пойти в свой страх, чтобы просто начать уже реализовывать себя. Но как бы вам это непросто. То есть у вас такое вот, знаете, состояние, вы очень с большим потенциалом человек, у вас полно даров, талантов и вообще тут все хорошо с гармонией и балансом. Но здесь есть неверие в себя. Неверие в себя. Знаете, вот хочется вам сказать, просто идите, начинайте что-то делать. Вот для вас больше ничего не нужно. Может быть, этих слов вам не будет хватать от меня, но на самом деле тут все просто. Тут вы готовы к самореализации. У вас просто нет какой-то, вот знаете, искорка, вот что-то не щелкнуло, не ёкнуло. Давайте посмотрим, что тут, почему тут. Может быть, знаете, какое-то состояние, но у меня больше здесь идет как самосаботаж. Я не знаю, что мне делать, я не понимаю, что конкретно я должен делать. Я хочу помогать людям, но я не знаю как. На миллион способов любой подойдет, в принципе. Как-нибудь начинайте уже. В принципе, не важно же как. Если есть потенциал отдавать, отдавайте. Придумайте как. Пятерка жезлов. Здесь нет огня, огненной энергии не хватает для... Пятерка монет, я бедненький, несчастненький. Королева мечей. Страхи. Вот ваша ситуация какая? Вам нужно, это как прыжок с парашютом. Страшно, но надо прыгать. Вот видите, аркан башни. Надо рисковать, решаться и начинать. Но для вас самое страшное, вот, например, может быть, у вас есть, это, знаете, какой-то психологический блок, короче. Попробуйте разобраться с ним. Приходите, разберемся, что тут у вас за страх. У вас просто психологический блок. Может быть, у вас есть блок выходить там на публику, может быть, вы не можете, у вас не строится речь, может быть, еще что-то. Но вам вот кажется, что вы не готовы. На самом деле вы готовы. У вас просто страх. Просто страх и просто психологическая такая вот, психологическая
неготовность. А вот именно седьмой энергоцентр у вас работает как надо. Энергия к вам идет, поступает, то есть вы чувствуете свой потенциал, тут очень много энергии у вас на отдачу, поэтому все моменты, с чем надо работать, ну, где-то по нижним центрам пройтись, найти то место, где нужно осознать, почему страшно, да, смотрите первый, второй энергоцентр, просканируйте, выведите на сознание, чего вы боитесь, и вперед, полный вперед. Начинайте, действуйте, стартуйте. На самом деле вы можете. Поверьте в себя, так как в вас верят ваши учителя. Ну что ж, если резонирует, поставьте лайк, подписочку и тайм-код. 4-я позиция, ваш 7-й энергоцентр. Савела, Турисас и Волк. Да, здесь так непростая история. Ловушка вызывает разрыв, компромисс, двойка мечей. Ну вот 4-я позиция, мы дождались какого-то серьезного блока. Жизнь, чистый холст, творчество и самовыражение. Друзья, тут есть момент как раз вот той самой и агрессии, и боли, и обиды, и страданий, и эго, и масса чего. Здесь недостаточно знания о себе, о том, кто я, зачем я здесь, либо вы заблуждаетесь на свою тему. Либо есть какие-то разрозненные знания, но не связаны, допустим, они между собой. Либо вы просто на самом деле отрицаете эти знания. То есть, например, где-то вы знаете про себя, кто вы, что вы, но не желаете, как бы отказываетесь. Тут нет принятия себя таким, какой я есть. Нет исцеленности, нет гармонии чувств и эмоций. Тут очень много нужно еще работать над собой. И давайте посмотрим, с чего вам начать эту работу. Тут и чистки нужны, и целительства. И вообще я бы вам рекомендовала, если нет матрицы судьбы, построить у меня для того, чтобы как-то так консолидированно вывести на сознание большинство программ. Кому нужно, обращайтесь. Так, вам рекомендацию возьму, потому что вам действительно нужно с чего-то начинать. Так, смотрим. 10 чаш. Тройка монет. Паш монет. И 14 аркан у вас умеренность. Сердечный энергоцентр фонит. Здесь надо что-то с сердцем наработать. Сердечная чакра. Да. Да, опять 14 аркан. Либо в вашей матрице есть 14 аркан, и это ваша тема. Я также раскрыла 14 аркан отдельно в ченнелинге, энергию 14 аркана. Посмотрите, потому что эти ченнелинги, они также исцеляют. Сразу прослушивая ченнелинг, вы поймете, что очень многие программы выходят на сознание и исцеляются. Поэтому рекомендую в плейлисте значение аркана Таро, найдите 14 аркан. Значит так, здесь идет программа, скорее всего, мать и дитя.
Но это такая детская травма, которая переросла в невозможность выстроить гармоничные отношения с противоположным полом. И здесь именно эмоциональный центр, второй энергоцентр и четвертый надо смотреть. Вот. Также не созрела ваша личность, не созрел волевой энергоцентр. Поэтому, в принципе, весь низ надо изучать, надо смотреть карму матери и ребенка, надо смотреть карму партнерских взаимоотношений, поток изобилия просмотреть ваш. Так. И просканировать волевой энергоцентр, посмотреть, почему не вот у вас личные границы не выстроены. Поэтому вы такой одинокий одиночка. С большим творческим потенциалом, который уже, в принципе, вот просится в реализацию, но непонятно куда, как, чего и почему. Вот, то есть вам нужно начинать с выстраивания личностных границ, с исцеления эмоций, ну, тут по классике, то есть снизу вверх, с первой чакры по четвертую нужно поработать. Есть у меня медитации, много медитаций, которые исцеляют, я вам их рекомендую, также я вам рекомендую матрицу судьбы, личные консультации. Но это для тех, кто готов уже осознанно работать. Для тех, кто пока просто на стадии изучения, как-то настройки на себя, вы получили информацию, теперь вы знаете, над чем вам работать нужно в первую очередь. И могу сказать, что для четвертой позиции тема коронной чакры, седьмого энергоцентра – это не актуальная информация. Вам нужно заниматься фундаментом своим, да? Начинаем с первого по четвертую чакру. Вот над этим вам нужно работать в первую очередь. Ну, путники работы не боятся. Я благодарю вас за доверие и дружбу, мои дорогие РД. Спасибо, что вы провели со мной этот час. Приходите ко мне снова и снова. Подписывайтесь на канал. С вами была Иная. И мы всегда получаем то, чего желаем. До скорых встреч. Пока-пока.